Добрый день, дорогие подписчики. Наверное, все сталкиваются с такой проблемой, как стук спереди. Перебрали всю ходовую, все нормально. Так, пес, отойди. Проблема в чем? Бывает такое, у многих такое бывает, что суппорта болтаются, стучат, и от них издается стук. Это из-за того, что вот эти направляющие, вот здесь, которые стоят, вон там вот, они стачиваются, стираются и чуть-чуть болтаются. Вот есть такой способ устранения этой проблемы, очень недорогой, бюджетный. Вот установить вот такие пружины под названием, как скобы, пружины. Сверлится отверстие вот здесь. Я уже просверлил, вот только поставил. Сверло 2,5 миллиметра. Новые колодки сразу поставил. Ну, посмотрим, что будет дальше. Многим помогает. Скобы, вот их номер могу. Пружина так называемая. Вот такие пружины заказывал. Вот так и называется. Пружина крепления суппорта. Они продаются по одной штуке, сразу заказываю две. Я заказывал, у меня вышло 300 с чем-то рублей, там по 100 с чем-то рублей они. Каталожный номер ихний. Спасибо за просмотр. Кому понравилось это видео, ставьте палец вверх. Кому не понравилось, все равно ставьте палец вверх. До встречи.